ніж Будь-що розглядати на публічному сайті Картонської міської ради. І навіть перед прийняттям рішення щодо укладання договору, бути, ви повинні були перевірити документи у людей. Перші сертифікати, ліцензії, сертифікати і ліцензії, спеціалістів, архітекторів. Це є головний документ для діяльності. что разрабатывали люди. Потом они, э, вы, э, авторы проекта, чтобы вы понимали, ссылаются на нормативную базу другой страны. Понимаете? Они ссылаются на нормативную базу России. Эти документы, пояснительные записки, указаны на ссылание на документы ВОЗ. Com é Хотя там экспертиза плана была проведена в 2012 году, а ссылались они на то, что общественные слушания проводились в 2010 году, хотя общественное слушание это механизм, который проводится уже после всех экспертиз проведения. Поэтому не первый раз эти документы в рамках генерального плана, в данном случае плана тонирования, фальсифицируются и оборсовываются негодящимися к их принятию. Поэтому я хотел на этом ну, Пожалуйста, я добавлю три секунды. То, что мы сейчас обсуждаем, давайте пожалуйста. Валерий Власенко активист Краматур. Валерий Власенко хочет сказать такой. Вот представьте, что здесь не штаб. И вот председатель Минштаба вот, да, выдали документ, который вы сейчас представляете. Вы видите, много полковники лейтенанты, которые будут это выполнять. Если эти планы не соответствуют действительности, то мы терпим поражение. Как вы можете себе теперь вот это все представит нам в настоящее время. Вы поняли? Ты начальник, а мы здесь почему? Вот мы мы эти планы спаем. Они на самом деле привязаны, и где-то в другом месте они приписаны. А вы за это уже получили зарплаты и деньги. Мы, мы не, получили, получили, получили. не получили. Пока, да? Пока, да. Пожалуйста. Спасибо, Александр Николаевич. Я, наверное, здесь один из немногих профессионалов, член Союза архитекторов, старший архитектор, эксперт со встяжением будинки в Испоруде, 20 лет работал главным архитектором общей сложности. Что я хочу сказать чисто с профессиональной точки зрения. Юридические аспекты анализа было в нашей совместной записке. Вот, мы ее отправим, и как там было все сказано, все правильно. Теперь с профессиональной точки зрения. Что такое генеральный план? И что такое детальный план для общественности? Это прежде всего документ инвестиционный, который направлен на развитие инвестиционной деятельности, как сейчас можно говорить, бизнеса. В советские времена генеральный план – это документ на развитие города, плановой экономики. Детальный план, зонер, который… Есть, нету, я не знаю, в городе Краматорске направлены в капиталистических отношениях на развитие бизнеса. То, что нам представлено, как было уже сказано, это по сути фильтр на Объясню почему. Вот здесь общественная затронуло воинскую часть. Евгений Владимирович, вы вестобудивни э, умовы и обмеженья по этому детальному плану, который предусматривает развития жилищного комплекса на этой территории, не сможете выдать, что это в реальности э, следует. Любое предприятие, которое сейчас на э, воинской э, части э, захочет сделать какую-то реконструкцию, что-то достроить, так вот она этого в течение 20 лет по утвержденному этому документу не сможет сделать, потому что согласно этому документу Евгений Владимирович должен выдавать вместо будильника умов и обмежения только под жилищное строительство. Я теперь обращаюсь к автору проекта. Вы, когда это рисовали, вы думали об этом? И точно так же я не буду касаться многих участков, так называемых резервных территорий, которые здесь нарисованы. Что там будет? Это детальный план территории. Вы написали там, как было сказано, возможно, жилищное строительство. Так вот, кроме жилищного строительства, вот там парженики, пятачок вы для кого-то нарисовали. Заправку уже нельзя будет рисовать. А Понимаете? И так да, я не буду рассуждать по каждому пятну. А для этого же есть зоник. А зоник уже выполнен. У вас что там в резервной территории предусмотрено? Сочетание с, с Понимаете? Так, Теперь план. еще раз э, документ. Которых Вы знаете есть. разницу между детальным планом, зонингом и генеральным планом? Так вот я общественности рассказываю. Если, нужен, если сделали зонинг, ни детального плана, ни генерального плана не нужно вообще. Вас просто дурят. Зонинг ⁇ это в системе капиталистических отношений, это система разрешений. Где только ограничены этажность, а все остальное разрешено. Генеральный план это система запрещений. Поэтому все чиновники, все структуры заинтересованы, чтобы был генеральный план и детальный план. Потому что это возможность глобальной коррупции. Так вот, достаточно для развития города только зонинга, который является системой разрешений решать депутаты что у нас в городе э, все будет э, не выше 12 этажей а все что так и, о, ниже разрешено так вот инвестору не надо идти в исполком чтобы получить разрешение потому что у него все ниже 12 этажей понимаете вот э, грубо говоря что такое зоне по цвету по заборам э, по э, магазинам и так далее не надо расставлять и показывать где сегодня там э, магазины где школа, где это жизнь подскажет, сегодня нужна школа завтра садик, завтра магазин и все остальное и прочее это решают инвесторы вместе с громадой, понимаете вот, и указывается в зоне, что это жилищно-гражданская застройка с бытовыми обслуживаниями и все остальное и прочее прописали, если ты... можно вот. поэтому я вас обращаю внимание э, еще раз вот. Это документ, который нам представили, не отвечает к никаким современным требованиям развития города Крамашурск. Вам пришло. Значит, я хотел, если позволите, попросить очень четко выраженные требования к детальному плану. Спасибо большое, что изучили. Скажите, пожалуйста, вартость разработки этого проекта выше 100 тысяч. Как, пишите пожалуйста. пожалуйста, стоимость проектных работ. 650 тысяч. Скажите, пожалуйста, организационно была вытримана тендерная процедура для вызначения разработанных? Проектная документация, тендер проводится после миллиона. ...не себя, не общественность. Скажите, пожалуйста, предприятие Донбасс-Рождон-Проект юридически закрыто? Нет. Нет, соответственно, ни одним документом, что донбасс Рожданный проект ⁇ делегирует свои полномочия бывшим своим сотрудникам, которые организовали другое предприятие, и делегирует авторские свои права исполнителям друг, сторонним, нет, пожалуйста, не вводите в обман никого. Это первое. Пожалуйста. Украины вы говорите о э, юридических коллизиях. Никаких юридических коллизий э, и противоречий с утвержденной градостроительной землеустроительной документацией, которая утверждена сегодня в городе Краматорске 1 планом 62 -го года, нет. Потому что у нас законом Украины, все, всем законодательной базой Украины, что касается э, градостроительства, архитектуры и земли, вы, значит, обозначен первый и главный принцип. У нас в стране земля первична. Соответственно, все площади, все, э, все даль дальнейшие принятия решения должны принять, и, соответственно, и площадя, название улиц и все остальное должны приниматься в соответствии с утвержденной исполкомом землеустроительной документацией, которая у нас вып выполнена, кстати, с, с достаточно на хорошем уровне которая ну как это нет? У вас есть проект отвода земли города Крамаков? Нет, проект формирования. Проект формирования. Скажите, пожалуйста, Но сколько пошел шаг городу генеральный план? Я не помню. Хотя бы порядок. Цифра. Ну главный архитектор, это первая работа. Ну, давайте мы вам Проект центра реабилитации в 2007 году был полтора миллиона, так как по мне кухтик сделал за полтора миллиона тех пяти зданий института обширения и мы, слушайте, о, это что мы не вы не занимаетесь это ключевые да, вы не можете назвать цифру сколько обошелся городу генеральный план города я не знаю на своем. Ну мы же не можем все цифры тем более я ошибусь это ключевые господа спасибо господа. спасибо Ну спасибо я просил! Александр Михайлович, быстро! Говорите о том, что это проект. Да, мы Но две недели назад на сайте Краматорского городского совета появляется проект решения об утверждении детального плана... Правильно, мы же должны... Мы Нет, должны... не Зоне, подождите. Мы еще не провели детальное э, общественное слушание. Но на сайте Краматорского Правильно. городского совета... За 20 проект, дней согласно закону об этом... может, мы же не успеем? Олечка, солнышко, есть у нас э, законная и публичная информация? Да, есть. Это, Вывешиваются решения, а того. Александр Николаевич, хорошо, а вопрос на второй. А почему у нас нет генплана в городе Нитяево? Мы его нигде не видим. Вообще на веб-сайте вот нет плана в городе Это, публичная, Это информация. публичная информация. Давайте приводим. Давай. Я, я прошу прощения, господа. У нас один вопрос к другим. И так далее. Ну, сейчас свой материал, да? Мы представили рабочий, не назовем его да. сырой, рабочий по окончании общественных слушаний. Не, не принимается этот. Вам дальше, да, да, Нет, все не так. Есть. Общественные слушания не имеют возможности принимать или не принимать. Но депутаты Здравствуйте. присутствуют. Здравствуйте. Ну, дайте договорить, ну правда спешу. А, да они э, участвовали, вот этот протокол общественных слушаний, он будет на комиссии озвучен, и доведен депутатам и носителю, может, вы все присутствуете, можете на комиссии присутствовать, там все вопросы будут оповещены. А вот это Мы на комиссии общественные. Тоже Конечно, будет. на сайте. Вы, все. Нет, не все. Я хочу вопрос. сказать: вот прекрасно, классно, поработали профессионалы. Да. Просто радуюсь за нашу за деятельность громады. Вопрос у меня следующий вывод. Давайте сделаем, что сегодня произошло, и какой, какую резолюцию вы запишете. Сегодня произошел второй этап общественных слушаний продолжение и мы приняли протокол зафиксировали все вопросы на которые я попытался ответить мы изучим все которые поступили дополнительно наши проектировщики учтут те недоработки, которые возникли, и мы обязательно еще раз соберемся уже тогда перед... у меня есть предложение да, в сфере работы э, громадской рады и то, к чему мы сегодня идем, э, есть ли такая возможность, кого-то из выступающих сегодня специалистов вынести в состав той комиссии, которая будет дорабатывать э, то, о чем сегодня за, шла, шла подождите ну, подожди, не комиссия, группы, неважно можно назвать как угодно, с целью чтобы это Хорошо. не было, послушайте, бесконечно потому что э, Народ, э, люди, люди чувствуют, что где-то обмануты, вы поняли, да? Будет. Поэтому Спасибо. если будут введены кто-то из специалистов, присутствующих здесь, Прекрасное то это решение. все будет отслеживано, и выводы будут, вот, наверное, другие. Великолепно. Давайте вот э, все. А, а, кто, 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 кто. Кого вы предлагаете? Александра Николаевич Пальченко, модератором. Прекрасно. Еще есть и и Нет, я лучше вот ее предлагаю. Я поддерживаю. Вот она, я поддерживаю. Трех человек, а да, подождите, один подождите, один, подождите. Да, да. Да. Мое мнение по опыту, вот много не надо, поверьте. Три человека, да. три да. человека да, человек. Тише, тише, тише. Вот три человека. Они а, сегодня говорили разнопланово, с разных сторон смотрят эту, этот вопрос. И я думаю, что вы сегодня выступает. Она так волновалась, что мы ей верим. Все. Это, а, больно это, больно. Больно. это Ольга Владимировна, это э, Лилия Васильевна и да, это. А, Александр в другом случае Уважаемые господа, я позволю себе резолюцию сделать следующую, что общественными слушаниями предложены три модератора, хорошее слово, для подведения окончательных итогов работы, с которыми мы все исследуем, изучим и будет доложено тогда. И я предлагаю, вот когда эта работа будет проведена, да. после этого собирайте общественные слушания И вы спокойно, вопрос. без всех. Вот тогда не будет необходимости? Нет, извините. Это процедурный извините. Извините. вопрос. А не процедурный Будьте вопрос, любезны. Хорошо.